Не поверите, первый чистейший цветной сигнал. Во, вот так он. Что-то уже не чистейший. Зря видео, походу, включил. Во, чисто цветной. На TX 850 это примерно 76-78. То есть пробка, что ли. Ну и медные монеты вроде как начинаются оттуда. Сейчас посмотрим, что будет. Но все равно, видите, начал закидывать чернил. Хотя изначально был цветной. Очень сложно от металлоискателя найти идеальный цветной сигнал. Не знаю, с чем это связано. А, не выкопал, походу. Да, но зато близко уже к пинпоинтеру. Может быть, пробка это. Пробка пин. Очень похоже по выдае, кстати. О, это глубоко. Я его не выкопал. Это уже вряд ли будет что-то похожее на пробку или монету, потому что сигнал какой-то мощный такой, как будто объект большой. Крышка, наверное, будет. А нет, смотрите, пробка пин реально. Реально пробка пин. Его можно узнать из-за того, что под определенным углом выдая меняется. А так, сигнал на него монетный. Если он так идеально катушки ровно будет лежать, со всех сторон он будет похож на медную монету. Николая II, там, копейку. Да, первая пробка, кстати.